отвернусь на этой розе, я и женюсь, сказал я розе. Я в сад вернусь на этой розе, я и женюсь. Я в сад вернулся, хожу, брожу, шипов колючих не нахожу. Я в сад вернулся, хожу, брожу, шипов колючих не нахожу. Я в сад вернулся, хожу, брожу, шипов колючих не нахожу. Ой, парни, парни, вам мой совет: не рвите розы в 17 лет. Ой, парни, парни, вам мой совет: не рвите розы в 17 лет. Ой, парни, парни, вам мой совет: не рвите розы в 17 лет. Розы прекрасны, розы нежны, их ароматы нам всем нужны. Розы прекрасны, розы нежны, их ароматы нам всем нужны. Розы прекрасны, розы нежны, их ароматы нам всем нужны. Розы прекрасны, розы нежны, их ароматы нам всем нужны. Розы прекрасны, розы нежны, их ароматы нам всем нужны. Розы прекрасны, розы нежны, их ароматы нам всем нужны. Здравствуйте, дорогие наши телезрители. Мы начали очередную передачу по письмам. Прозвучала песня «Я встретил розу» в исполнении Эдуарда Обухова. Вот совсем недавно были две программы с его участием, и сразу пошли письма. И вот одно из этих писем, оно меня просто так тронуло. Его написала Галина Викторовна из Кыштыма. Я решил фамилию не называть, потому что оно очень личное, хотя Галина Викторовна меня ни о чем не просила, чтобы я там не читал, что-то такое. Нет, вот слушаем. Это письмо пишу уже много лет. Я, честно говоря, растерялся, когда прочитал это предложение, но вот потом вы поймете. Но никак не могла его послать. А почему? Только сегодня, благодаря вашей передаче, решилась написать. Вы были правы насчет розы Эдуарда Обухова. Не поверите, даже нос защемило и немного стало жаль ту встречу, которую ждала столько лет, а мне-то было всего 17 лет. И он сказал, вернее, предложил сломать шипы с этой розы. Я отказалась, и вот теперь я жалею об этом, потому что это была первая любовь. Потом он уехал в Челябинск учиться, потом в Нижний Тагил работать. И так мы с ним не виделись с тех пор. И вот совсем недавно я узнала, что он живет один с сыном. Я решилась поздравить его, вот слушайте дальше, с 75-летием. И пожелать долгих лет, в общем, всего самого хорошего. Представляете, вот Галина Викторовна, она это чувство пронесла через всю жизнь, десятки лет. И попросила его поздравить с юбилеем, назвала его имя Маричев Владимир Афанасьевич. Мы с удовольствием это делаем. Я встретил розу, уже вы послушали. Я думаю, с удовольствием я
надеюсь и верю, что еще не одно подобное письмо мы получим в нашу программу. Писем много, просто вот их, как всегда, горы отовсюду, самые разные. Вот Лидия Михайловна Коноплина из поселка Горячий Ключ Иркутской области также, значит, отмечает передачи с Эдуардом Обуховым, пишет, что это прямо вот для нее были сделаны эти передачи. Хотя понятно, что мы для всех это делали, и рассуждает о своей предрасположенности к народной музыке и говорит, наверное, это гены. Да, это без всякой шутки, это так и есть. Передаются из поколения в поколение не только черты характера или болезни, но и вот отношение к народной музыке. Поэтому у вас все нормально. Вот очень большое, очень такое позитивное, доброе, я бы даже сказал, местами веселое письмо написала Старченко Вера Андреевна из села Коротоусой Актюбинской области Казахстана. В общем, тут много всего хорошего, интересного. Поздравляет еще с днями рождения своих дочерей Светлану и Татьяну и зятя Князькина Николая, что мы и делаем. Много тут хорошего. Просит не отправлять в отпуск песни. Говорит, пусть они звучат много раз, нам они нравятся. Ну, я даже сам не знаю, что делать с этим. Много других очень хороших писем. Тут и всякие советы, пожелания, стихи, песни, чего только нет. А недавно я, значит, в общем, случайно пообщался с глухими из Всероссийского общества глухих и с удивлением узнал, что они, оказывается, смотрят нашу передачу. Я так недоуменно спросил, как вы их слушаете. Оказывается, через наушники по вибрации они ощущают мелодию и очень просят, чтобы мы давали песни караоке, им слова нужны. Я пообещал, что мы это будем иногда делать. И вот сейчас, я думаю, вы все с удовольствием послушаете великолепную песню «Облепиха» из репертуара нашего славного ансамбля Митрофановна. Вот как раз это будет песня караоке. Смотрим. Налились янтарным цветом облепихи ягоды. Мне с тобою, бабье лето, объясниться надо бы. Спела ягода и дразня осени тихую. Облепила ты меня, облепихою. Облепила ты меня, облепихою. Облепиха, золотая сентябриха, ты меня осенним соком напои. Ты скажи мне тихо-тихо, облепиха, облепиха, не твоя ли это ягода любви? Красивее твоих веток ожерелья не найти. Мне тебя бы, бабье лето, на край света унести. Спела ягода и дразня осень тихую, целовала бы меня облепихою. Целовала бы меня облепихою. Облепиха, облепиха, золотая сентябриха, ты меня осенним соком напои. Ты скажи мне тихо-тихо, облепиха, облепиха, не твоя ли это ягода любви? А когда все будет спето, белый саван упадет, к нам с тобою, бабье лето, расставание придет. И ушедшую
храня осень тихую, вспоминать будешь меня, об лепихаю, вспоминать будешь меня, об лепихаю. Держу в руках огромную пачку писем. Вот нашего оператора Михаила Удалова я прошу показать, вот сколько их здесь. Я их даже связал, чтобы они не разлетелись. Это все письма пришли в адрес Виктора и Светланы Холиных. Все просят диски. Буквально вот сейчас Виктор и Светлана Холины будут выступать во Дворце железнодорожников в Челябинске. Я им передам все эти письма. Читать они, конечно, уже их будут дома. Я думаю, ульются слезами, сколько здесь тепла, добра, восхищения, любви написано в этих письмах. Ну и постепенно они вам все пришлют. Надо ждать, потому что, видите, какое огромное количество писем. Все это обработать, значит, там 2-3 и даже недели не хватит. Но вы все получите. Те же, кто живет рядом, в Челябинске, в Челябинской области, я в очередной раз приглашаю вас на наш большой фестиваль «Играй гармонь уральская», который проходит во Дворце железнодорожников и посвящен 80-летию Челябинской области, нашей любимой области. Я взял вот в очередной раз афишу эту большую. Фестиваль уже заканчивается. Осталось нам немного мероприятий, но зато вы увидите и услышите замечательные таланты, и «Золотую десятку», и Виктора и Светлану Холиных, и «Уральскую гармонь», и «Ветку сирени», и так далее, и так далее. Поэтому берите с собой друзей, родственников, соседей и все во Дворец железнодорожников на гармонь. А там вы увидите все наши диски. Мы их выпустили очень много, больше 30 различных дисков. И смотреть, и слушать, в общем, все это для вас. Естественно, что вот письма мы передадим. Я передам Холиным сейчас. Вот они выступают у нас. Они активные участники нашего фестиваля. Я думаю, наступило тепло, и можно в очередной раз побывать в Орловке и послушать хорошую песню в исполнении Виктора Холина. Смотрим. В вышитой сорочке ворот нараспашку, выйдет синий вечер погулять в луга. Там, где крик сорочий, где над мокрой пашей зори словно свечи в дымке берега. А над белым храмом звезды коромысла, месяц золотые притупил края. И нету телеграммы, улетели письма вместе с журавлями в дальние края. И нету телеграммы, улетели письма вместе с журавлями в дальние края. Уже догорел калины куст, а без тебя так вечер пуст, так вечер пуст. И мне поют перепела, что и любовь переплыла на берег тот, где догорел калины куст. И мне поют перепела, что и любовь переплыла на берег тот, где догорел калины куст. В вышитой сорочке нараспашку вора выйдет теплый вечер погулять в луга. Телеграммой срочной дай ответ мне точный, что опять вернешься ты мне, дорога. Телеграммой срочной дай ответ мне точный, что опять вернешься ты мне, дорога. Уж догорел калины куст, а без тебя так вечер пуст, так вечер пуст. И мне поют перепела, что любовь переплыла на берег тот, где догорел калины куст. И мне поют перепела, что
горел калины куст. И мне поют перепела, что любовь переплыла на берег тот, где-то горел калины куст. И мне поют перепела, что любовь переплыла на берег тот, где-то горел калины куст. Нету телеграммы, улетели письма, вместе с журавлями в дальние края. И последняя традиционная страница нашей программы поздравительная. Поздравлений много, но желания ваши очень такие консервативные. Вот все пишут одно и то же. Просим милую маму, Галину, одинокую ветку сирени, ну еще там пару песен и все. Я думаю, это не совсем правильно. Будем мы выполнять ваши просьбы, но еще и давать других каких-то исполнителей. А сейчас слушаем, кто кого с чем поздравляет. С 77-летием Коломейцеву Антонину Федоровну из села Долматово, Казахстана, поздравляет муж Иван Филиппович и дети Надежда и Владимир. Валентина Дмитриевна Бондарчук из Чебаркуля поздравляет с днем рождения свою сестру Ольгу Дмитриевну Пелюгину и старшего сына Ивана Николаевича Бондарчук. Ирина Петровна, Галя, Валя и Лида поздравляют с днем рождения Валентину Дмитриевну Малоземову и Раису Ивановну Насырову. Это город Миас. Холева Тамара Федоровна из села Песчаное Увельского района поздравляет с днем рождения своих племянниц Агапову Светлану Евгеньевну и Дюкову Елену Петровну. Сотникова Анастасия Васильевна из села Писклова Еткульского района поздравляет с днем рождения дочь Букрееву Татьяну и сестру Слезкину Тамару. Иванова Светлана из села Обор Забайкальского края поздравляет с днем рождения своего мужа Александра Владимировича. Фроленкова Тамара Дмитриевна из Красноярского края поздравляет с днем рождения своего сына Александра. Князева Нина Петровна из Койлги поздравляет Щенникову Светлану Федоровну и Петкову Риму Михайловну с днем рождения. Они живут в поселке Нагорный Увельского района. Еще одно поздравление из Койлги. Фаину Мухамедьяновну Журбенко с 80-летием поздравляют многочисленные родственники. От имени большой родни Михайлова Надежда Васильевна поздравляет с днем рождения Егоровых Светлану, Алексея и Евгения. И еще Скибенко Евгения Васильевича и Журанову Татьяну Васильевну. Это село Уйско-Чебаркульское Октябрьского района. Семьи Вырзиных, Егоровых, Шестаковых и Дударевых из Верхнего Уфалея поздравляют с днем рождения Валентину Матвеевну Лихачеву. Карбышеву Александру Афанасьевну из села Катаева Забайкальского края поздравляет с днем рождения муж, дети и внуки. Швидко Николай из Иркутской области, село Тангуй, поздравляет с 91-летием свою маму Иванову Матрёну Григорьевну. Очень просит нашу Субботею спеть песню «Течет ручей». Ну, мы здесь остановимся, раз речь пошла о Субботее. В Субботее есть великолепный концертмейстер Алексей Иванович Чухлеев. Ему вот в эти дни исполняется 60 лет. Это замечательный музыкант, замечательный человек, замечательный патриот своего края, великолепный музыкант и концертмейстер, активист нашего клуба «Гармония» областного. И мы его все поздравляем с этим юбилеем, желаем ему здоровья, творческих новых взлетов и чтобы Субботея продолжала блистать на сценах и телеэкранах. Ну, выполняем просьбу, смотрим Субботею и песню «Течет ручей». По гладким камушкам течет ручей, а я не замужем, и он ничей, а он ничей меня обнял, у двух рябин поцеловал, а он ничей меня обнял, у двух рябин поцеловал. По той
той же тропочке подружка шла, его неверного и не ждала, а он ничей ее обнял, и как меня поцеловал, а он ничей ее обнял, и как меня поцеловал. Судили кумушки про нас двоих, на две подруженьки один жених. При свадьбе быть, кого венчать, кому любить, кому страдать. Чьей свадьбе быть, кого венчать, кому любить, кому страдать. По гладким камушкам течет ручей, мы обе замужем, а он ничей, с тех пор один, как тот ручею двух рябин, а он ничей, с тех пор один, как тот ручею двух рябин, а он ничей, с тех пор один, как тот ручею двух рябин. Поздравляем дальше. Артемьева Валентина Семеновна из Карталинского района поздравляет с днем рождения свою лучшую подругу Колесникову Тамару Дмитриевну. Внуки Ярославцевой Ольги Ивановны поздравляют ее с 87-летием. Живет она в Мясе. Виталий Николаевич Селенских из Усть-Катава поздравляет с днем рождения свою жену Галину Александровну. Миронова Галина Витальевна из Брединского района поздравляет с днем рождения свою дочь Черемных Ирину Николаевну. Тамара Ивановна Кузнецова из поселка Саргазы поздравляет с днем рождения свою сестру Шеломенцеву Татьяну Ивановну. Исаева Евдокия Артемьевна из Нагайбакского района поздравляет с днем рождения друга семьи Байкина Ивана Ивановича. Лазарева Анна Федоровна из Еткульского района поздравляет с днем рождения свою соседку Горбачеву Людмилу Петровну. Надежда Хамутинина из поселка Бреды поздравляет с днем рождения сестру Парваткину Валентину Васильевну и брата Войнова Николая Васильевича. И последнее поздравление. Коноваловы Наталья и Петр поздравляют с днем рождения племянницу Юрину Елену Васильевну. Это город Усть-Катав. И мы тоже всех поздравляем. Ждем от вас новых песен. Нам нравится с вами общаться. Пишите нам. Адрес у нас простой. Челябинск, площадь Революции 4, ОТВ, программа «Искры камина». Смотрите нас по пятницам и субботам в утреннем эфире телеканала ОТВ. И будет вам песенное счастье. Пусть годы пронесутся стороной, но счастлив буду только лишь с тобой. Пусть годы пронесутся стороной, любимая, мы встретимся с тобой. Но где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Но кто тебе сказал, что нынче осень, что золотые листья на земле? Но кто тебе сказал, что ровно в 8 я не приду, любимая, к тебе? Но где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Никто тебя не любит так, как я. Никто не приголубит так, как я. Никто не поцелует так, как я. Любимая, хорошая моя. Но где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль?